В величественном особняке, где каждый угол источал роскошь и безупречный вкус, день обещал стать торжественным. Весь дом был украшен к грядущей свадьбе: белые розы, хрустальные люстры, мягкий свет, изысканные ароматы. Жених, молодой миллиардер, наследник династии, вырастивший империю на честности и трудолюбии, принимал близких и занимался последними приготовлениями. Его невеста, изящная и утонченная с виду, в роскошном зеленом платье, шелестела по коридорам, как павлин, привыкший к вниманию. Ее походка выдавала уверенность, но в глазах жила надменность. Она воспринимала дворец, слуг и даже будущего мужа как часть сценического реквизита своей собственной жизни. На первом этаже, недалеко от парадной лестницы, пожилая уборщица мыла черно-белый мраморный пол. Седые волосы, собранные в пучок, скромная униформа, желтые резиновые перчатки и взгляд, полный смирения. Она старалась быть незаметной. Несмотря на возраст, она работала без устали, всегда первой приходила и последней уходила. Многие в доме ее не замечали, но у нее было одно отличие — глаза, в которых жила теплая, терпеливая любовь. Когда невеста подошла к лестнице, она резко остановилась, пол был мокрым. На шпильках ей пришлось замедлить шаг. Недовольство вспыхнуло в ней мгновенно. Она подошла к уборщице и, даже не подумав, что кто-то может смотреть, с раздражением подняла руку и ударила ее по голове, как будто та была не человеком, а помехой. Женщина вскрикнула от неожиданности, едва не упав. Швабра со стуком упала на пол. В этот момент на лестнице появился жених. Он стоял как вкопанный. Несколько мгновений длились вечность. Он посмотрел на лицо уборщицы, на лицо своей матери. Да, она не носила дорогих украшений, не любила внимания и никогда не требовала ничего от жизни. Но именно она вырастила его одна, работая на 3 работах, отказывая себе во всем. Именно она вложила в него все — честь, доброту, сострадание. Никто из его окружения не знал, кем она была на самом деле. По ее просьбе он никогда не называл ее, защищая ее скромность. Он медленно подошел к матери, помог ей поднять швабру и посмотрел на невесту. В ее глазах промелькнуло удивление, затем испуг. Она все еще не понимала, что произошло. Но в его взгляде не было ни ярости, ни слов. Было лишь молчаливое, окончательное разочарование. Он произнес лишь одно слово — «Уходи». Свадьбы не будет. Любовь без уважения к его корням, к тем, кто стоял за его успехом, не имеет цены. Он выбрал семью. Выбрал сердце, а не маску. И в этот день особняк стал не просто местом силы и богатства. Он стал домом, где правду поставили выше фасада, и где женщина с ведром и шваброй оказалась единственной настоящей королевой. Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, впереди еще много интересного.